Здравствуйте. Добро пожаловать на канал About Animals. Жил в одной деревне старик, был он беден, как никто. Но даже богачи завидовали ему, потому что у него был прекрасный белый конь. Никто никогда не видывал такого коня, такой красоты, стати, силы. И богачи предлагали ему за коня все, что бы он ни пожелал. Но старик говорил: «Этот конь для меня не конь, он личность, ну а как можно продать личность? Он друг мне, а не собственность. А как можно продать друга? Невозможно». И хотя старик был беден и было немало соблазнов продать коня, он не делал этого. И вот однажды он обнаружил, что в конюшне нет коня. И собралась вся деревня, и все сказали: «Ты глупец. Мы все знали, что в один прекрасный день коня украдут. А при твоей ли бедности хранить такую драгоценность? Да лучше б ты продал его. Ты бы получил любые деньги. Какие не запросил. А где теперь твой конь? Какое несчастье! Какое бедствие!» Старик же ответил: «Ну-ну, не увлекайтесь. Скажите просто, что коня нет в конюшне. Это факт. Все. Остальное рассуждение. А счастье, несчастье. Откуда вам знать? Как можете вы судить? Люди спорили не дури нас. Мы, конечно, не великие философы. Но совершенно очевидно, что сокровище потеряно, а это большое несчастье. Но старик проговорил: вы как хотите, а я буду придерживаться того факта, что стойло пусто и коня нет. Другого же я ничего не знаю, счастье это или несчастье, потому что это всего лишь маленький эпизод. И кто знает, что за этим последует?» Люди смеялись. Они решили, что старик от горя просто рехнулся. А через 15 дней ночью конь неожиданно вернулся. Он не был украден. Он ночью сбежал в лес. Но вернулся он не один, а привел с собой дюжину диких лошадей. И снова собрались люди и сказали: «Да, старик, ты был прав. Это мы были неправы. Да, это не было несчастьем. Это оказалось благодатью. Мы просим извинить нас». На это старик ответил: «Опять вы слишком далеко заходите. Ну, вернулся конь, ну, лошадей привел. Так что ж, не судите. Счастье, несчастье, кто знает. И это лишь маленький эпизод. Пока вы не знаете всей истории, зачем судить? Я счастлив в своем несуждении». И не смогли люди на этот раз возразить, а вдруг старик и на этот раз прав. Итак, на этот раз они хранили молчание, хотя в глубине души прекрасно понимали, что он не прав. Это же, конечно, сказочное счастье: 12 коней пришли за конем. Да только захотеть. И все они превратятся в немыслимое богатство. У старика был молодой и единственный сын. Он начал объезжать диких лошадей, и не прошло и недели, как он упал с лошади и сломал себе ногу. И снова собрались люди и начали рассуждать: «Да, старик, ты снова оказался прав. Это не благодать. Это несчастье. Единственный сын. И ногу сломал. Хоть одна была опора в старости. Тебе. А теперь ты же еще больше обеднеешь». Но старик сказал: «Вы одержимы рассуждениями. Зачем вы так торопитесь? Скажите просто, что сын сломал ногу. Счастье, несчастье, кто знает. Снова. Лишь эпизод, а большего вам не дано. Жизнь фрагментарна, а судить можно только о целом». И так случилось, что спустя всего лишь несколько недель на страну напал враг, началась война, и все молодые люди деревни были призваны в армию. Только сын старика был оставлен, так как был калекой. И снова собрались люди, они кричали и плакали. Из каждого дома ушел сын, а то и несколько. И надежды на то, что они вернутся, не было. Никакой. Напавшая страна была огромной, и битва была заранее проиграна. Они не вернутся домой. Вся деревня стонала и плакала. И пришли люди к старику и сказали ему: «Прости нас. Старик, Бог видит, что ты прав. Хоть и калека сын твой, да с тобой. Наши же дети ушли навсегда. Он то жив и с тобой, да может и ходить еще начнет понемногу. Лучше быть хромым, да живым». А старик снова сказал: «Нет. Разговаривать с вами невозможно. Вы ведь продолжаете судить. Судить, судить. Да кто знает. Вы можете только сказать, что ваши дети насильно забраны в армию. А мой сын остался со мной.
Но никто не знает, благословение это или несчастье. И никто никогда не в состоянии будет узнать это. Один Бог ведает. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного. А также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете насчет этой истории.